Одноголосно комиссии было запропоновано вызвать на розгляд сессии Минской Рады запропонованную редакцию этого проекта решения. Арендная плата гривна в год, срок аренды один год, отдельное электрообеспечение, поскольку это будет отдельная ваша организация, вы не должны с бюджетными установками вместе оплачивать. И э, на комиссии профильной по законности рассмотреть которые замечания по законодательным актам. А потом нам уже бизнес надо. Я организовал общественного инспектора э, спектры, э рыб, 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 рыб. Вроде бы хорошая идея была, мистер Глава говорит, что надо помочь и так далее, пошли на встречу. Когда они поселились у нас уже, мы дали им комнату, все как положено. Почему Значит, вы на Гармаске? Пожалуйста, я же вас не просила. Если вы хотите поговорить... Я закончу, говорить, а потом вопрос. Я отставить. просто высказываю свое мнение. Я к правому сектору, ко всем любимым общественным организациям нет. отношусь к лояльностью. Но вы если... Да. По тем, да, ну прошу это... Я хочу высказать... Ну, ну, постанове я... комитета да. То, что да. я хотел высказать. Вот, э... Так вот, <coughs> получается, горький опыт показал то, что... Когда начинают приходить, тот спрашивает, тот кредит тот... А ночью они приезжают, и ночью, а вечером они, они организуют рейды. Это хорошее дело, это полезное, но для этого есть милиция. Можно в милиции, приезжает милиция, приезжают общественники, приезжают рыбаки, приезжает куча людей, и начинают они собираться, <как> отвлекают, то надо то, то надо это. Все время же вот так вот двигается. А ритуальный пост, который там постоянно, он должен постоянно наблюдать за пляжем, потому что там 200 человек. Ведь, да, да. Если по одной минуте отвлечет каждый, это уже... А дети, дети на пляже плывут. сегодня ребенок здесь, а, а, завтра там. Громкая связь постоянно работает для чего? Для того, чтобы предупредить несчастный случай. А чтобы предупредить несчастный случай, нужно его все время видеть. А если он будет отвлекаться, он не сможет это видеть. Поэтому и правильно записано, что на рятувальной станции может быть, конечно, там МЧС, если какие-то. У нас есть совместная инструкция по совместным действиям. в нас ситуации, потом пожарники и мы в случае больших катастроф, там или наводнений или весенних бедствий, мы работаем совместно. Для этого мы там комнату эту можем выделить, когда собирается комиссия по техногенной безпеке и непосредственно на месте для решения этих вопросов. Это да. Но если просто любая общественная организация там, или партийная для каких-то других целей, это уже, извините, это уже нонсенс, это неправильно. Вот. И, э, так вот, я опять вернусь к опыту, который я обращался к местному главе, объяснял, и этот уже, по-моему, пшенишнюк, когда был, он уже голевым решением принял и просто убрали и сказали, что ребята вы этот... А, мы позвонили в Николаев, в эту ихнюю... Да, там большая организация. Они объяснили, что они не должны быть где-то, они должны быть находиться на речке, начиная от этого от моста Одесса-Киев, заканчивая Южноукраинском, вот они тогда специального приемного пункта и так далее у них не должно быть. Есть в Николаеве, есть общественные такие организации, вот есть у нас еще общественное охота, рыболовство, там вот возле базара вот милиции, вот так они могут быть. А мы не должны быть, тем более это одна, одно ведомство, это другое ведомство, поэтому вот таким образом мы их как бы избавились или как или Сказали попросили. Когда согласовывали с вами э, это помещение, на тот момент вы были на территории этой станции? Э, когда Мюске глав приезжал, я вместе с Мюске главой и, и с ними вместе ходили, да. Вообще. Вы именно на тот момент? Это помещение согласовывалось? Да, да. Но это самое хотите? такое помещение, которое у нас... У нас свободное, само, да? Нет, это было раньше... Раньше было там несколько комнат, потом, когда это все убрали, партийные организации все это убрали, меньшее количество людей, там даже 25 человек было на станции, две из три водолазы, там механики и все остальное. Теперь <связь> нас значительно меньше стало. Но мы там сделали как для водолазного имущества, потому что э, тувальное спасательное имущество, ртувальное жилет, ратувальные круги, все. В общем, я не буду писать, все имущество, которое должно быть, оно там находилось, у нас было, потому что э, есть учения, есть отработки, есть разные. И мы вот этим делом там занимаемся. Но в Миски она сказала, что вот покажите, какое помещение у вас такое самое большое и, которое, в принципе, у вас есть. Я показал все, что у нас есть в Мирском голове и Татьяне Дмитриевне. Вот у нас то, что маем, то мая. Вот. Конечно, если уж... Это комната, она закрытая отдельно. Мы если на, если на территории, например, вы говорите, нельзя, чтобы располагались другие организации. Отдельно стоящее помещение, которое с отдельным входом. Вы его не смотрите? Нет, нет, такого помещения отдельно с отдельным входом. Есть, но ну, там компрессор. А, там компрессор? Там компрессор, там не а, Он У нас законсервирован стоит как да, для в аварийных э, да, случаях да. и все. Светлана можно да, Ну, я надеюсь. Сейчас, сейчас. Нет, стационарный компрессор, который там убудован, он раньше, что там было... Вы, вы, наверное, все слышали то, что я слышал. Я надеюсь, что вы умеете слушать и анализировать. То есть смешал человек всю кучу. У меня представление на то, на то что он говорит, именно такое. Ему некомфортно, потому что кто-то будет рядом, и он там не будет хозяином. Это раз. Во-вторых, у нас в уставе прописано, что мы занимаемся рыбоохороной. Это тоже часть техногенной катастрофы, которая ведет, потому что рыбу выбивают электрожучками. Третий вопрос. Кто-то давал какие-то указания, что рыбоохорона должна, не должна иметь место базирования. Кто вам давал? Четвертый вопрос. За последний месяц я вам могу сказать, сколько этот человек находился на своем месте, именно на своем служебном месте, и как он охраняет. Ну, если будет надо, я просто подам видеоматериалы, записи все, с хронологией, со всем остальным. Он говорит, что будут отвлекать. Он там находится ну, не то, что редко, а абсолютно редко. И за порядком на речке он тоже не сидит. Но это следующий вопрос. Если вы будете мешать громаде наводить порядок на реке, то мы будем тогда уже бороться и с вашим произволом тоже, и подавать вам все соответствующие уровни. Мы вам мешать не собираемся. Значит, это то, что я хотел сказать, это не по теме то, что я говорю, по теме. Здание принадлежит кому? Коммунальная властность, вы там квартиранты, как хули вы имеете право влиять э, на э, представителей горисполкома, которые выделяют эту властность. Вы такой же член, как и мы. Ваша организация, ваша организация никак не выше, вы себе это поймите, чем наша организация стоит где-то в иерархии. Как мы просимся э, туда на, на квартирование, так и вы просите. Поэтому не вам решать, давайте или не да, давать. Есть комиссия, которая решает. И, пожалуйста, не слушайте вот эти все аргументы, которые абсолютно не касаются того, и не будет некомфортно. Территориальная громада должна обеспечить охрану прежде всего людей на воде. Спасение их в летний период и в зимний тоже. Мы их разместили именно в этих помещениях. Это наше здание. Есть помещения с определенным правом и доступом. А да, вы нам ставите рамки, как мы не должны мешать и мы их соблюдаем. Можно да, я скажу. Это же вы Сейчас, уже да. сами договорились, как, Можно да, договариваться разводить... с человеком, ээро, который хочет. Человек, который встает да? на ДП, потому что а -а -а. ему некомфортно. Я, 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 меня, на сегодняшний день сан... wrestlers... он там тупо властит Территорию всего страны. У меня есть предложение конкретное. Потому, что вас уже дал звонок. Дело в том, что мои коллеги. Я, делал, там, я с мэром туда приезжал, мэр дал добро. То, что Надо ребята хотят заниматься действительно борьбой с браконьерством, это не каждый захочет и не каждый пойдет этим заниматься. Потому что это а опасно, второе это время, и тем более это и затраты. Потому что и на лодке, и подъехать, и Ой. выехать. Давайте мы сделаем так. Дадим заявлению правому сектору. ГО. У вас что такое? ГО правый сектор рыбоохраны? Отдельное подразделение? Это отдельное подразделение. Давайте Здесь мы дадим на один год. Да. Вот. А уже совместно да, на один год посмотрим, все, чтобы не было. Будет все нормально, продлим договор автоматически за да, Есть такое предложение? Сейчас да, да. а а а Единственное, что нужно, как да. я бы я хотел, чтобы все-таки. Да, да. да. Я могу подвести. Да, да. нет, нашли какое-то взаимодействие, и потому что, что никому не мешало. Все. Даже сейчас, я насобирал кучу материалов, на если я их подам в их ведомство, то этот человек будет уволен без суда и следствия. Нет, я это это вы, вы я, да да я не шо, я принес, да, да я вижу, не что нет. у вас система. Нет, нет, если система, нет. Нет. А система Коллеги, есть предложение, я прошу поставить на голосование. Я сначала, подождите, прежде чем голосовать. Нет, я внес предложение. Я поддерживаю, давайте я Петрович. Представители прибыли здесь с паспортами, с доверенностями. Оригинал в дело, поскольку копия не заверенная. И паспорта, пожалуйста. Все есть. Оригинал, пожалуйста. То, что она у вас неправильно оформлена, я вам сразу говорю, и это просто я закрываю очи, чтобы вы знали на будущее. И не говорили, что я такая вредная. А что там? Потому что доверенность написано, четко читаю, слово в слово. Романская организация представляет правый сектор Николая Челыков, в поступи главы простука. Доверенность уполноваженная Волошина Григория Сергеевича, паспорт, серия, номер. Будьте представником ведокровного структурного подразделения, а не правого сектора. То есть, это, это, доверенность, не знаешь, куда можно судим было ее прилепить? Наоборот, бы мне есть. Ну давайте, идем мы на Мы бы назад принесли. Мы могли бы сказать, мы бы переделали в течение месяца. Вы не спрашивали. Ну, как? Есть, есть правовой отдел. Да. Светлана, мы принесли. <къех> Прочитайте, чтобы не было, как в прошлый раз. Прочитали, сказали, все отлично. Если бы нам сказали переделать, я съездил опять Николаев и... Хорошо. На будущее переделайте. Чтобы не было инцидентов у вас на будущее. У нас инцидентов, ну вас ну, все, проехали. А это раз вместе будет спильный вход с ними. Нам да. надо спильную мову находить, потому Так бо, нет, я ни не кем не собираюсь ругаться. Мне спросили мое мнение, я сказал свое мнение. Вот и все. А я не решаю этот вопрос. <как> Станция да. была построена для того, специально значение станции было именно для Дайте этих рассказать. нужд. Она и для этого используется. Если вы считаете, что дополнительно, я свое мнение сказал, я сказал про документы, я сказал про опыт. <с <с и э, Посмотрите, пожалуйста. Этот, э, а может правый сектор уже помогать, наблюдать? Если они будут помогать и это парящими, если к нам так будут по свински нет, относиться, так нет, так хорошо, так так хорошо вам Мы будем не помогать, а бороться. Надо помогать другому. Да с удовольствием. И перед меня Ригорин рассказал товарищу. Я не с кем не боролся, просто выяснил свое мнение. Вот и все. Это не мнение. Нет, как не развивается. Не вскрывай конверт. А, нет, на расписке напишите фамилию имя, отчество. Я Но вообще не, не хотел сойти, потому вопрос, что зачем я, нет, не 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 я, я не сказал? Нет, не нарушитесь. Распредели, я сказал то, что я должен сказать. Все. И все. Не, ну, я всегда говорю то, что я должен сказать. И за это я думаю, что я не... Владимир Анатольевич, я хочу подчеркнуть то, чтобы вы увидели еще раз если сказала Драмашка, вы вот все то, что вот Драмашка нам обещала, Драмашка, Драмашка, а не Драмашка обещала, Послушайте, ставят, для того, не чтобы не просто да, а, полное впечатление получить, да, да, взял с кабинета, попросил кабинет. поехать. Мы приехали Другим, туда с Людмилой с Татьяной, Дмитриевой извиняюсь. Да, Дмитриевна, мы обошли все, нас позвали человека, он нам сказал, вот это помещение самое пустое, самое, самое нам не нужно. Вот мы его можем вынести. Потом уже человек коснулся, что я ж тут не буду хозяином. Там 180 метров помещений, и дворик, и отличная дача. А мне будут тут мешать какие-то ряды. Это мое впечатление, опять же, это неофициальное. И думает, нафиг они мне нужны тут. И встал в оппозицию, начал препятствовать. А вы... дело в том, что вы поймите, вы вы поймите, как э, сейчас это происходит. Вот мы сейчас упускаем процентов 50 браконьеров и сетей не успеваем выехать. Потому что лодку надо привезти из дому, одеть мотор, взять э, машину, привезти ее, спустить на реку, собрать людей. Когда у нас будет лодка стоять под парами, у нас реагирование будет 15-20 минут. Хорошо, тогда у меня вопрос следующий. Вот смотрите, вот вы все хотите правильно решить, и вы то же самое. Я вам хочу чистый. Мы не хотим, мы делаем. Вот Хорошо. между нами и вами разница. Вот смотрите, вы оставите, закон. вы, оставите свои интересы. Не вы... свои, интересные громады, поймите. Я... Вот вы зашкаленные, вы не понимаете, про что, вы я... хочу... Вы за собственные деньги, дайте за собственные энергии инициативы. Мы защищаем реку я... от браконьеров, а вы, нам мешаете. Вы не даете документы, я... я... дайте я... да, сказать слово. давайте мы прекратим дебаты, они ни к чему не приведут. Мне ваши реплики, Нет. протокол не приложат. У я У... другой вопрос хотел задать. Вот скажите, меня интересует такой вопрос. Вот они говорят, хорошее дело, да. Но почему должны место от этого дела, как было при, если они привезут, если я сразу говорю, что это надо говорить, потому что если они привезут конфиска, сети и все остальное у людей, которые оштрафуют будущее на 10-20 тысяч и уедут ночью, останется один дешевый. А, да, а это, это, так было. Когда да мы снимаем сети, они забираются в милиции, составляется и... соответствующий документ и разгружается в милиции. Потом такой. Мы не так храним сети у себя. Но, Пожалуйста, свои проблемы потом вы на улице сможете решить в любое время. Так, когда проблема, вами... завезете контейнер, рядом поставите и сети будет. Там куча пустых гаражей. Вот. Дайте нам гараж. Владимир Анатольевич, пожалуйста. Ситана ну, не будут охранять. Да пусть охраняют, они же будут отвечать. Да, да. Но если будут охранять, то ну, другое дело. Все, давайте да. Да. дальше. Есть коренные, какие меньше говорить, чем все остальные присутствующие просто, которые пришли посидеть. Согласна расчет. Так скажите мне, заткнись, я буду молчать. Я не могу такое сказать. Я говорю корректно, как по садовому особо, а не давай, более. Все, Согласно расчета, который сделаны по экспортной оценке, месячная арендная плата за это помещение составляет 115 гривен 98 копеек. То есть не меньше, это, это, минимальная цена за месяц. Ваше предложение, которое мы сегодня открыли на комиссии, 1 гривна в год. Мы выносим на рассмотрение комиссии эту цену. Сейчас мы поставим вопросы на голосование. Другой цены вы не, не даете? Это окончательно. Но мы не коммерческая организация, мы Нет, просто я спросила вас нужно. по процедуре. Это ваша цена, которую да. вы представляете. Мы просто не имеем права платить деньги, потому что Значит, мы не коммерческая. Значит, арендная плата не включает электроэнергию, Это не путем. включает тепло и другие вывоз мусора, и другие коммунальные платежи. Это сразу я вас предупреждаю. Все, я попросила бы вас просто. Спасибо. Если вдруг, чтобы столе, вдруг, <сужит> я тоже понимала, если вдруг кто-нибудь. И почнут разбирать это самое. Сказнутся оце все. Ведь ми розглядаємо і ту сторону, і ту сторону. Не тому, що там вам хочеться. Ми запрещаем і їхні інтереси, і ваші інтереси. Вот завтра хтось втопиться, і їхні интересы. А тебе двигаемся. Вопрос с вами решаться буде совсем по-другому. Я как с этим, как судья спектакль. Я с ним не воевал, и Вайда собирается. Теперь слушайте. Не, подождите. Я должен был сказать то, что я должен подолжить всем сказать. Я то, что вы сказали, должности, я вас ничего не говорю. Мне положено это было сказать, я сказал, На комиссии. А если мы с вами называем как люди, ну, это совсем другое. Я думаю, мы с вами не дальше. Ничего, в общем. <связь> Теперь смотрите дальше. Мы да, вам поможем. Пойдемте сюда. На минуту. Раз мы с вами уже в одной конторе, а я в этом тоже говорил. То если вы будете нам мешать, то я дойду до самых высших конторов. Если вы будете помогать, я только руку пожму. Вам мы всегда помогаем, потому что и без и, и этого. Но вы должны понимать, что у нас другое назначение. Зима, осень, весна нормально, спокойно, как говорите. Хотя там тоже есть и дети. Потом вы увидите сами. Ну, у нас, у нас лето. Подожди, да. а, лето, лето. а, лето, а лето, это у, у нас, нас, весна. У нас наоборот, весна. Я понимаю, так я слышу, что у нас лето, это э, невозможно. Так вот, вы, ну, заранее, не вы переживаете. Переживаете. Да я не переживаю. Я не переживаю, я просто сказал то, что я должен был сказать. Я только сказал, мечкому потому что я потом не хочу быть крайним. Потому что на мне висит, как вы говорите, на мне висит прокуратура, не дай бог, что случится, на мне висит хозяйственные дела. Я вам расскажу, раньше было 25 человек на радовальной станции, вот те функции, которые я сейчас выполняли, было 25 человек. Был совхоз был, две месяцы был, сейчас я все делаю сам

Поэтому Понял. тут и живу я на Владимир Владимирович, не надо. Я живу в этой самой Так, так вы не смотрите все, хватит. Я Я не спорю. я не Все нормально. Я попрошу, чтобы они отдельно не заводили себе. Я вот скажу, что мы тогда так само с заброским договорились. Так и с вами. Мы договорились, значит, слово надо держать меня и вам. Потому что, да, я с ним тоже договорился. Да, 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 вот так вот будет, как вот вы говорите. А потом приезжает ночью два часа. Это же не один раз было. Я ему говорю, Валера, ты же мне что обещал? Он ребеспектр, большой начаток, я понимаю, на этом он упор. Но ты же мне обещал, что будет так, а потом начинаешь жить по-другому. А вот мы машина поломалась, там, а куда там забиты, там министр принимает, и так далее. Я говорю, Валера, это все я понимаю. Но ты дал слово мне, что будет так, а потом и нарушаешь. И так постоянно было. Поэтому и вам говорю, Ребята, если мы оговариваем с вами вот эти действия, и если вы их будете держать, я тоже буду держать этот слог. И, и, Какие это... противные действия? То, что ночью... не Нет, вот смотрите, что, можете... я скажу, почему меня это так волнует. Я говорю, что группу не на комиссии, и вам говорю, я никогда не скрываю ничего. Вот. Я, еще раз, как говорите, я ничего не боюсь. Я карьеры не хочу, я говорю, нет, карьеры... не, не потому что... если вы ничего не боитесь? Нет, я имел в виду про хорошую смысле, не то, что там такое. -то. Просто я служил на подводной лодке, там такой насмотрелся, я говорил, да, ну, поэтому я уже, так, такой страх, он немножко по-другому ко мне относится, понимаете? Поэтому я не хочу вам там рассказывать, варту. я по теме хочу сказать. Так вот, ну, смотрите, три вопроса, которые меня интересуют и которые вы мне должны пообещать. Тогда мы будем с вами ладить и жить. Первый. Э, катер моторный. Катер моторный. Да, причали на нашей территории стоят не тоже. Объясню почему? Не потому вы, что я такой плохой. Отвешите маленький комментарий. Мы вырубаем рядом с вами просить, ставим свой причал. Да, Забейте, вы, вы же не послушали меня. Поэтому. Мы с вами уже этот вопрос от... нет, а нет. Потому Да вы мне уже говорили. Нет. Потому что если одна лодка, вас не это самое, не имеет. А если у вас две лодки... да. Вас да. Вас да. Вас будут? Потому что вы официально там Мы себе абсолютно поставим что.